всем добрейшего утра. Сегодня тихий денек, ветер пока еще спит, и я решила поснимать, пообщаться с вами. У нас все серенько. Но без ветра, это шикарно. Последнюю неделю он дул безбожно. Да, моя зайка, не хочешь поздороваться со зрителями? Иди ко мне. Иди сюда. Что-то мой хвост сладкий. Поздоровайся. Со всеми. Вот так. Скажу, здравствуйте, уважаемые зрители. Я проснулась, вышла в туалет, сделала уже свои дела. Просто умничка. Мы всех любим. Пойдем охотиться на птичек. Вон они чирикают. Оленька, солнышко, гуляй. Сделай еще дела какие-нибудь свои. Пойди травки понюхай. Ну чего ты сидишь? Все хорошо, гуляй.
мой чесночок. Земля еще подморожена и кажется сухой, но она еще влажная. Скорушка меня не боится, надрывается, зовет себе пару, вновь построенную квартирку. Ульяш! А, Ульяш, ты тоже скворца слушаешь? Уль, да, моя родная. Уля, фу! Вылези оттуда! Козюлина, вылезай! Уйди оттуда! Не надо туда в свой нос сувать! Уль! Говноед! Не стыдно? Идешь говорить, как там вкусно? А? Уль, ведь взрослая собака. Вот он и наш Бася с нами.
парочка.